А тема сегодняшней проповеди назвал я так. Препятствия, мешающие Божьему Слову его росту. Или росту Божьего Слова. Эм, перед тем, как э, начать эту проповедь, я немножко хотел бы, может быть, свои переживания за неделю, чтобы подтолкнуть. Потому что должно быть желание человека расти. Если человек не хочет расти, то никто его не заставит. Есть люди, которые занимаются спортом, да? И мне кажется, их никто не заставляет каждое утро вставать, там, бегать, ходить в спортзал. Там. А есть люди, которых не заставишь что идти. Почему? Как вы думаете? А? Ну, нет такой цели, знаете. Вот. А если человек вот поставил за цель и все, и двигается в этом направлении. Сегодня немножко вспоминал э, нашу жизнь в Ровеньках и задал такой себе вопрос. Как вы думаете, кто самый несчастный человек в мире? Или какой самый несчастный человек в мире? А? Да, один человек сказал такой вот. Не жаль тех людей, которые видя красоту, которую создал Бог, не знают, кому сказать спасибо. <говорит> Если вы знаете, то уже как бы... А, ну а еще, а Библия кого считает самым несчастным? Ну, есть в Библии написано. Самые несчастные люди или самый несчастный человек. Не знаете вы? <говорит> Удивительно. Секрет такой? Не написано, там для всех написано, не только для меня. Первое послание к Коринфянам, 15 глава, 19 стихом, там записано о самом несчастном человеке. Можешь открыть? Немногие не верят, да. Первое послание к Коринфянам, 15 глава 19 стих. Если мы только в этой жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее, Кого? Всех ну, можете себе представить? Мы иногда думаем, что верующий человек, он самый счастливый. Но я скажу так по секрету вам. И тогда говорит Слово Божье. Если вы только в этой жизни хотите пользу тем, что дает Бог, то вы самый несчастный. Оказывается, оказывается, Бог в этот мир прислал своего Сына Иисуса Христа не для того, чтобы мы, пользуясь его благами просто устраивали свою жизнь здесь. Он хочет, чтобы мы с вами надежду имели немножко дальше, знаете. Как вы думаете, сколько лет вы проживете в этом мире? Что самое хорошее или главное хотели с собой забрать? Я вам скажу по секрету, ничего не заберете. Вообще ничего. И знаете, иногда у человека вот такие есть прозрения, когда он оценивает жизнь по-настоящему. Например, 2014 год, 4 месяца уже оккупация нашего города. Воды нет, продуктов нет, ничего нет. Ездят казаки, ездят чечены по городу. Власти никакой нет. Я когда выехал в Украину, я обрадовался, что увидел гаишников, там, милицию. Слава богу, власть есть. Это страшно жить, когда без власти. То есть все, у кого есть оружие, они самые главные. Захотел, забрал, захотел, изнасиловал, захотел. И ты живешь, ну, такое, знаете, как... То есть нет правил, которые ты можешь выполнять, и будешь безопасен, то есть. То есть как-то вот на такое состояние. И вот мы решаемся. Уже несколько месяцев запретили ездить по городу совершенно машинам всем. И рано утром, в 5 утра мы вывесили, на, на машину вешаю дети, вывеску. Я говорю, мы выезжаем. Надоело все. Церковь уже вся уехала. И жена у меня спрашивает, Олег, а что брать? Ну, я говорю, детей, документы. Взяли ванночку, потому что Даринке тогда было, ну, два месяца, да, кажется, или три, что-то так. Она спрашивает, золото брать? Ну, не сказать, что там сильно его много было, ну, не знаю, может, грамм 30. Лежала там цепочка, там, на, на, колец куча, ну, как бы. Жену, как говорится, как молится нас, я набаловал, каждый день рождения покупала какую-то золотую э, принадлежность. И она вот понимаете, переоценка ценности у человека. Ну, вот выезжаем с города, взяли детей документы и в ванночку, чтобы купать даринку, а за золото нас спрашивают, брать или не брать. А то о чем мы, как вы думаете? То есть жизнь твоя и твоих детей важнее, чем все остальное, там это барахло. Но потом ты приезжаешь сюда, где нет войны, и ты думаешь, так не только золото, надо было еще что-нибудь взять, какую-то технику там еще, вещи какие-то забыла там, Любку модную, ну, понимаете, сразу у человека переоценят. И хорошо, когда в нашей жизни, знаете, такие богу даются ситуации, что у нас есть переоценка, что мы в этом мире живем времена. И слово Божие, что самый несчастный человек, который только в этой жизни надеется на Христа. То есть да, Бог дает там, благословляет, хорошо. Но когда человек не смотрит туда, то большая проблема. И Некоторые у меня друзья любят ходить на кладбище. И говорит, жизнь человека, вот смотрите, там написано дата рождения и дата смерти. И между ними там видели, что есть? Жизнь. Такой прочек, такая, тире, дефицит такой. Это вся жизнь человека, все там вложено. И все, больше ничего нет. И когда ты переходишь на ту сторону этой могилки, знаешь, то кажется, ну для чего жить вообще? И ценности сразу у тебя, знаешь, как-то так. Бог хочет, чтобы мы не разочаровывались в этом мире. Определенные события, болезни, смерть близких людей, часто люди разочаровывают. Но Бог не обещал в этом мире, что будет все хорошо. Он просто говорит, что эта жизнь однажды закончится, и в этой жизни не будет справедливости, не будет правды. Всегда будут слезы, всегда будет боль. Но там, там этого не будет. И желание души христианина рваться туда, понимаешь, постоянно, мечтать об этой стране. И он хочет, чтобы мы не были самыми несчастными, что понимаю. Но ну, вот как-то вот здесь вот жизнь не удалась, и все. Нет, мы должны мечтать о том, что жизнь наша там только начнется. И смерть только, знаете, что сделает? Открывает двери от временной жизни, вечной только. Только дверь может открыть верующим, что такое сказать. Иди. Поэтому мечтайте немножко о том. Тогда немножко легче те переживания, трудности в этом мире проходить будет. Потому что ты понимаешь, что в этом мире не будет справедливости. Не будет так, как нам хочется или как нам нравится. Потому что все это время. И я возвращаюсь к группе, которую я хотел говорить. Саша, вырежешь. Препятствия, мешающие росту Слова Божьего. У вас тоже есть, да? Очень хорошо. Да что То есть что-то ничего не работает. Да? А, понял, спасибо. Местописание, которое я хотел прочитать, это Послание Иакова, первая глава. Вам видно, не? Итак, братья мои возлюбленные, всякий человек да будет скор на слышание, медленно слова, медленно гнев, ибо гнев человека не творит правды Божьей. Посему отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите наслаждаемое Слово, могущее спасти ваши души. Единственное средство утешения, вдохновления, роста, спасения, это Слово Божье. И как вы к нему относитесь, настолько вы будете расти или не расти. Ну, например, вот приходят несколько человек в церковь, и выходят после служения, и у всех разное мнение, как было служение. Согласны со мной? Вы знаете про семью, которая возвращалась в служение, и отец всех, критиковал. Он говорит, пение какое-то затянули там, та ноту не взяла, тот на барабанах там, ну что-то вот такое. А проповедник вообще какой-то проповедь там что-то непонятно рассказывал там. А дети идут, его слушают и говорят, папа, а сколько ты пожертвовал? Он говорит, 15 гривен. Он говорит, ну за столько денег ты больше и не увидел бы. Или, например, два человека рядом сидели. Один и выходит, говорит, вот как будто Бог моему сердцу говорил. А другой выходит, знаете, что говорит? ничего нового, так сказать. И это знаю, читал сто раз там такой. Почему то Как вы думаете? Сердце расположено. И, и апостол Яков описывает препятствия, которые мешают этому, этому Слову Божьему попадать в сердце, знаете, и давать рост определенный человеку. Сейчас молодежь, например, много там играет в всякие игры, там есть такие, значит, всякие препятствия, чтобы достичь чего-то, и человек там преодолевает что-то. Вот что-то подобное есть и Пять препятствий основных, которые здесь описаны в этом. Вам видно, не? Да. Очень хорошо. Очень хорошо, что вам видно. Первое препятствие. Люди не хотят учить, а хотят... не, учиться. не, верю, не хотят учиться, а хотят учить. Ну, вы знаете, начинает человек что-то рассказывать, а он сразу знаешь, что говорит. Или не слушать, сразу начать перебивать и там что вы не можете рассказать? Ну, шо, то есть, как бы, э, я назнавал их все знайки. Есть у Любую тему, которую они зацепили, а у него есть уже ответы на все эти вопросы. Но знаете, в чем проблема? Он не живет так совершенно. Никакого смысла не имеет то, что ты говоришь, и живешь совсем по-другому. В 80-е годы ездили люди, которые читали лекции о вреде курения. Собирали там определенные залы. В домах культуры, там, при производствах. И вот лектор, нарисована лошадь, там грамм никакина убиваете. Он рассказал там по всем, как это действует, что происходит с легкими человеками. что там, ну, рассказывал, говорит, и один слушал, говорит, так, ну, настолько, говорит, убедительно, говорит, ну, все, вышел после лекции, говорит, хочу сказать ему спасибо, больше курить никогда не буду. За какой-то лектор и вы начинает курить. Он, да, это, что же это такое? Вот то же самое, если мы с вами хотим кого-то научить, знаете, чему-то, но люди понимают, что мы совсем не такие, ну то есть как бы то, тогда проблема будет с обучением. В такой двор, дети играют в футбол, дядя подходит и начинает мальчикам рассказывать, ты неправильно бьешь, надо не носком, надо вот так вот дарить. там один мальчик смотрел, смотрел, дядя, ты один раз покажи просто и все. Первое препятствие все знаки. Ну, может быть, вы не найдете себя в этой категории, а может найдете, я не знаю, конечно. Первое препятствие это все знайки. Второе препятствие недовольство или негодование на обличение. Кому нравится, когда его обличают? Я не люблю вообще, особенно когда у меня жена там, значит, начинает ну, там, а смотрите, она же все знает, как бы, ну, вы там меня то увидите, тут два часа я такой, ну, красивый, умный рассказы. А это же дома там, что не так, она начинает меня там выстраивать. Я говорю, что ты мне пробуй и читаешь? А? Не строй ты меня, пожалуйста. Ну, не люблю. Ну, вы знаете, ведь часто они правду говорят, наши близкие люди. Ну, говорят же правду. К удивлению, говорят правду, представляете? И она нам ну, не нравится, ну, то есть, ну, я не такой совсем, ну. А потом в сторонку отошел, думаю, ну, наверное, все-таки такой же, да? Только вот тут как бы кто-то другой со стороны сказал бы там серьезный человек, ну кто-то, а так, там в семье кто-то. А, явные или тайные грехи мешают нам расти духовно или воспринимать слово Божье? Мы слушаем, и нам неинтересно, что там, что там говорят там, о каком-то духовном росте, зачем он нам вообще нужен. А, высокомерное отношение к ученичеству. Есть люди, которые говорят, а зачем мне учиться вообще? Я не буду учиться. Зачем? Нет необходимости в этом. И последнее. Недооценивают силу Слова Божьего. Недооценивают силу Божьего. Мы более подробно каждое препятствие, потому что мне, братья, остали времени достаточно. Запасайтесь терпением. Стремление учить, а не учиться. Итак, братья, возлюбленные. Мои возлюбленные, всякий человек, да, будет скор на слышание, медлен на слова. Когда вам что-то начинают говорить, вы стараетесь сразу перебить и сказать что-то свое или готовы выслушать. Мне очень нравится. В чем нужно быть скорым, а в чем медленным? У вас как, кстати, нормально? Нет, ну не может быть, а что это... Почему люди не хотят учиться, как думаете? хотят других учить. я думаю, что какая-то степень на гордости, да? Ну, то есть, ну кто, ну кто меня может там научить? Ну кто? Ну, и меня все равно никого нет. кто меня научит? Представляете, человек себе думает. Одному человеку, который очень хорошо знал, знал математику, профессор поставил три. Он знал отлично, ему поставил три. И ученик возмутился, подождите, я отвечал, ну отлично, почему вы мне поставили такую оценку заниженную? то профессор сказал, на 5 знает Бог, я знаю на 4, только на 3, но может только на 3. Mm -hmm. Ну, если вы можете быть вместе с Богом, тогда может быть. А если, тогда надо все-таки слушать людей, которые могут быть умнее нас. Медленно гнил, ибо гнев человеческий не творит правды Божьей. Вы гневаетесь вообще, как бывает? И Слово Божие, что гнев человеческий не творит правды Божьей. Были ли у вас случаи, когда вы во гневе что-то делали, а потом жалели? Не, ну вы, может быть, не гневаетесь. Вы можете не гневаться, носить спокойно всегда да? Можно прости, Рожа. Я очень я вообще, ну, я очень бываю таким вспыльчивым человеком, бываю. И жалею о том, что поспешил что-то сказать там, или сделал. Но мне, слава богу, давит другую, как бы Бог такой, значит, равновесие. Что очень быстро отхожу и могу пойти извиниться. Знаете, это блин, легче чуть-чуть. Но это не оправдывает то, что я могу сделать неправильно, понимаете? То, что там Бог своей благодатью покрывает, это хорошо. Ну, а вот то, что спешишь где-то с выводами или еще с чем-то, знаете. Или, например, вот, а, последняя братская, где бадан, понимаешь? Мир где братик. Сидим на братском, говорю, а где бадан? Бля, бадана нету. Я даже забыл, что он мне сказал, что уехал сидеть. и братья. Да не знаю, что не писал. Обычно что пишешь, что там, пастор, я не приду, или там, у меня не получается, я ничего не написал. Думаю, что это он не пришел? Да, слава Богу, тему не продолжил. Знаете, братья были, знаешь, так, а, так можно было там наговорить всего там, что... Ну, понимаете, то есть, часто мы начинаем делать какие-то выводы там, например, у кого есть дети, понимаете, дети бывают балуются, да? И вы всегда их по справедливости наказываете, так рассудительно. Или нет? Всякое бывает. Всякое бывает? ты шут, Не выдумывай, пожалуйста. Я думаю, только у нас по-всякому бывает. Например, вы знаете, у нас было… у нас семь детей, и некоторые уже выросли, некоторые еще с нами. Ну, сейчас практически не наказываю, но старшим доставалось. Не знаю, почему. Может, уже старею я, не знаю, жалею больше. И у нас были ремни, которые висели там, не знаю, как сказать, на нужном, на нужном месте, да. Почему я пользуюсь ремнями? Потому что рукой наказывать, ну, вроде как ребенка и гладишь, и бьешь, как бы, ну, не очень, чтобы ребенок боялся тебя, твои руки, не очень хорошо. Второй момент я аж убрал. Ремень не всегда под боком, знаете. Он висит там где-то далеко, ребенок тут, вот, например, ребенок тут что-то нашалил, а ремень висит там в соседней комнате. И у меня, чтобы туда пойти и взять его, потом вернуться, и есть секунд там, 10, 15, понимаете? А иногда они прятали. Он спрятали все. Папа кинулся, добежал до места, а ремня нету. Понимаете? Мудрые дети. Там висели разные такие. Для мальчика такие погрубее, для девочки такой помягче был ремень. Розовый, да? Ну, в чем идея? Я понимал, что я могу быть в огневе наказать ребенка, и поэтому ремень вешал подальше. Да, ну, Ира понимает. Пока мне дошел, пока мне взял, пришел. А дети там, где Даник не вижу, Даня, спрячется. Он всегда говорил, знаете, папа только два раза, например, там, или только один раз. Ложится, подставляет жопу. Говорит, папа, только два раза. Ну, вы понимаете, вот пока мы с сходили, пока принесли, он сел, лег там, попросил два раза, и уже, ну, ну, уже, может, два раза и всего лишь будет, или вообще не может не будет. Ну, понимаете, да? То есть, Иногда, если у вас, ну, вы знаете свой характер, и вы очень вспыльчивы, то надо, знаете, что делать? Посчитать. Про себя помолитесь. Или посчитайте до 10. Ну, то есть, э, сделайте так, чтобы в гневе вы не сделали какое-то неправо, за которое она будет потом извиняться. А можно так сделать, чтобы потом не исправить. Я знал случаи, когда люди делали в гневе, ну, какие-то такие действия, которые потом сожалеют очень. Мне кажется, к тебе пришли. Это второй вопрос уже. Да. Это другая история уже немножко. А с не проходит. Да, это другая история. Значит, я вам скажу так. Есть дети, которые не нуждаются в наказании. И у нас есть такие, которые там, ну, просто два слова сказал, но уже плачет и не стоит. Она... А есть очень упертые мальчики, которые понимают, что они правы и сами даже говорят, ну, накажите меня, пожалуйста. Потому что по-другому это не пройдет. А старший Давид сейчас, сын, говорит пап, ну, спасибо, что наказывали, но мало. Ну, они знали, что неправильно делают. Они знали, точно знали. Ну, а воспитание детей, то другая история будет. третье препятствие – это явные тайные грехи. То есть, есть в нашей жизни, что мы делаем неправильно. Есть же то а тайны это значит, ну не все видят, не все знают, а мы знаем точно, что ну, есть это в нашей жизни. В одной девушке на окне стоял цветок, большой, красивый, и вдруг он начал засыхать. Она там и подкапывала, и поливала, и удобрения какие-то начала добавлять. А он все равно сохнет и сохнет. А потом выяснилось, что вместе с грунтом туда попал какой-то червячок, который начал корень подъедать. И растение перестало расти. Как вы думаете, а на чем, о чем-то говорится? То есть в нашей жизни может то же самое. Почему не растет человек духовно? Или не ценит духовные вещи? Ну потому что в его жизни где-то есть какой-то червячок. И там перечисляются орехи. Злоба, нечистота. Я думаю, что мы знаем с вами, какие грехи у нас в жизни есть, которые больше нам мешают. Чаще всего мы, если грех, который у нас в жизни долго или давно, повторяется, во-первых, с каждым повторением у нас утрачивается желание искренне попросить прощения. Вторая проблема, если долго в каком-то грехе человек пребывает, то он где-то начинает себя оправдывать. Ну, например. Это все так делают. Ничего страшного, Бог меня понимает. Бог-то понимает. И многие может делать. Но вопрос твоего духовного роста. Если ты хочешь расти духовно, ты, ты должен от этого избавляться. Как? Первое. Признание, что эта проблема есть перед Богом. Второе. Признание Бога, который может от этого избавить и обратиться к Нему за помощью. Если человек это не делает, тогда ну, может проблема оставаться ну, годами, десятилетиями или всю его жизнь. Потому что человек ничего с этим не делает. И духовно, естественно, расти не будет. Это тоже огромное препятствие в его духовном росте. Недооценка силы Слова Божьего. Слово Божье, что слово, Его Слово имеет силу спасать людей. Ничто не может спасать людей, кроме Слова Божьего. Представляете? Это огромная сила для изменения личности человека, для изменения его характера, для изменения его привычек каких-то же греховных. Я уже рассказывал, я когда-то работу даже писал там, по реабилитационным центрам, я смотрел самые популярные реп-центры, которые существовали в бывшем Советском Союзе, там в Москве был там, Машака, и разные там, программы используют, 12 шагов там, или 7. Вся... И их продуктивность или ну, 3-4%. Вот 100 человек поступило, 3 человека там избавились от наркотиков или алкоголя и не вертаются там назад. В христианских грипп-центрах статистика совсем другая. От 40 до 70 процентов людей получают освобождение, освобождение на всю жизнь. Навсегда. Потому что только Бог имеет силу человеку действительно помочь, простить и дать новую жизнь. Пять препятствий. Вы помните, да? Все помните, чи нет? Первое препятствие. Человек любит учить, но не любит учиться. Не знаю, кто так любит. Все, не улыбайся, ты что такая? Не, ну беше так думаю. А внутреннее негодование на обличение. То есть не нравится, когда его обличают. Даже если правду говорят, то что он не хочет ее воспринимать. И... Явные тайные грехи. Высокомерное отношение к ученичеству. Недооценка силы слова Божьего. Не знаю, где-то вы себя находите, не находите. Ну, а может у вас все хорошо, вы растете духовно, вы радуетесь жизни, и у вас все с этим хорошо. Заключение. Хотите, чтобы слово преобразовательно, вашу, преобразовало вашу жизнь, ваши отношения в семье, в обществе? Хотите выйти на новый, более высокий уровень? и практическим освещением. Если да, тогда удалите все препятствия, мешающие вам слышать и принимать истину. Стремитесь в первую очередь учиться, не учить, подчиняться, не руководить. Не негодуйте на обличительные проповеди. Удалите грехи, доминирующие в вашей жизни. С кротостью, добротой и искренностью воспринимайте разъяснение Слова Божьего. Настаток пример я вот уже когда-то рассказывал. Вот такое воскресенье, православная церковь. Служение началось, а священник не приехал. Ну там служение когда провели без него. К концу служения он приезжает, зашел в храм и говорит, простите, проспал. Ну смотрите, говорит, сон у меня снился. Приходил сатана. И что-то там рассказывал, говорит, ну тоже следующее воскресенье приходить, я расскажу. Сегодня уже времени нет. На службе было там человек 5-7 бабушек. Все разъехались, все. на следующее воскресенье священник приезжает к церкви, стать негде, народу полно. Он зашел в храм, вышел за кафедру, прослезился и говорит, мне очень жалко вас, очень обидно. Каждую неделю или каждое воскресенье мы проповедуем с этого места Слово Божье. И желающих его слушать, говорят, единицы. Но когда я сказал, что приходил сатана, и кое-что сказал, собралось людей, говорит, уйма. И мне вас очень жаль. Есть то, что мы с интересом слушаем, воспринимаем и радуемся, там что-то есть. Но я скажу, что для духовного роста, для того, чтобы воспринимать реальность жизни и вечности, нужно, знаете, нужен Бог. Нужно Его Слово, Его Откровение, Его Вдохновение, Его Дух Святой. Поэтому пускай нас Бог благословит, если мы знаем, что в нашей жизни есть какие-то препятствия для Слова Божьего, убрать его, для того, чтобы расти радоваться тому, что растет, и понимать, что однажды мы в вечности будем с Ним. Аминь.